Здравствуйте, здравствуйте. Такое вот только что в это прекрасное солнечное утро пришло мне в голову осознание, что человеческий, э, человеческий человек за свою жизнь проходит три фазы, э, ну как бы восприятия своей жизни и в целом мира. Первая фаза это такие типа восторженный оптимизм, когда ребенок еще, дитя, все впереди, все классно, типа, все получится, я буду там тролливали, надежды какие-то там, мечты, бычты и все такое. Потом наступает другая фаза, такая, типа, разочарование, когда жизнь нет-нет и взяла и набыла тебе по голове, как тебе кажется, не за что. И ты такий понимаешь, что а нифига уже тут хорошего не жди. Все будет только хуже. Все будет только больнее. Здоровье пропадает. Морда как это пухная Борода севее. Ну и так далее. И ты входишь в эту фазу и понимаешь, что все капец. И потом, кого как по скорости, чи по качеству не имеет значения. Наступает третья фаза, когда ты понимаешь, так а что и, и так нормально. На то, что морда сила можно не обращать внимание. На то, что там колени не, не ходят и разваливаются, ну можно какие-то там, не знаю, мазью мазать, что чем-нибудь. Это перестает мешать тебе радоваться другим каким-то радостным моментам. То есть какой-то просто жизни в целом без каких-то грустных частностей. И вот эта фаза, она такая уже бичмейдж становится интересной. Ты уже понимаешь, чем все может закончиться. Ты уже понимаешь, кто из себя что представляет. Ты уже не строишь каких-то дурных иллюзий и ожиданий. И просто радуешься тому, что сонечко тепленько греет в морду. Тому, что справа едет какой-нибудь кран-манипулятор. И слово манипулятор вызывает в тебе уже улыбку, а не огорчение. И такие иные. Ты уже нюхаешь цветочек, потому что, «у, класс, цветочек пахнет. А, если честно, то по сути ты становишься таким, как бы ребенком, но уже постаревшим, разочаровавшимся, но при этом ожидающим каких-то чудес ничего не ожидая. А загнул? Сам ничего не понял. Но прикольно. Зато весело. До свидания.